Всех двойки. Я не понимаю, в чем сложность написать нормальное сочинение. Так, это что? Так, сидим на своих местах, все нормально, я сейчас выйду в коридор, узнаю, хорошо? Можно двойку исправить? Я тебе говорю, дуля с маком, может еще 5000 перевести? Девочки, мы что, горим, что ли? Да это учебная. Да какая разница, гори сарай, гори и хата. Ну и все, тогда пошлите чай пить. Ну пошлите. Ой, а вы что еще сидите-то? Ребят, всех отпустили, идите домой, все, давайте, девочки, за мной. Чай пить. Кыш. Пойдемте чай пить. Домой, Быра.